Как порыв ветра. Он уходит точно так, как пришел. Нельзя его удержать, нельзя за него ухватиться. Порыв ветра приходит как шепот. Он не поднимает шума, не объявляет о своем прибытии. Он приходит безмолвно и неслышно. Вдруг он здесь. И точно так же приходит Бог. Приходит истина, приходит блаженство, приходит любовь. Все они являются как шепот ветра, без барабанов и труб. Они приходят внезапно, даже не назначив встречи, даже не спросив у вас позволения войти. Точно как порыв ветра. Мгновение раньше его не было, в этот миг он здесь. И еще одно. Он уходит точно так, как пришел. Нельзя его удержать, нельзя за него ухватиться. Радуйтесь ему, пока он с вами. А когда он уйдет, отпустите, будьте благодарны, что он пришел. Не таите обиды и не жалуйтесь. Если его не стало, его больше нет, и ничего нельзя с этим сделать. Но все мы пытаемся цепляться, когда приходит любовь, мы счастливы. Но когда она уходит, нам очень больно. Это очень бессознательно, неблагодарно, непонимание. Помните, любовь ушла точно так же, как и пришла. Она не просила позволения, прежде чем прийти. Зачем же теперь ей спрашивать позволения, чтобы исчезнуть? Она была даром запредельного, таинственным даром, и столь же таинственно должна исчезнуть. Если принимать жизнь как порыв ветра, не будет никакого стремления цепляться, никакой привязанности, одержимости. Человек просто остается открытым, и что бы ни случилось, все хорошо. Ошо.